Всем спортивный салам. Сегодня мы побеседуем с обычным ашхабадским парнем, который добился невероятных высот. Вагиф Гусейнов, спортивный директор AMC Fight Nights и Правда Боксинг. Вагиф, добрый день. Салам алейкум, Сердар. Спасибо за приглашение. Очень приятно здесь находиться. Спасибо, что находите время говорить про боевой спорт. В целом, мне очень приятно. И вам спасибо за уделенное время. Нам крупно повезло, что вы сегодня в Ашхабаде. В первую очередь давайте поговорим о вас. Вы можете рассказать нашим подписчикам, чем вы занимаетесь, о роде вашей деятельности? Наверное, основная деятельность заключается в матчмейкинге. Я так поверхностно объясню немного, что такое матчмейкинг. Матчмейкер – это тот человек, который создает бои, придумывает бои, делают интересные поединки и их реализовывают. В целом, это моя основная деятельность. Уже на протяжении, наверное, 9 лет, можно сказать, плотно этим занимаюсь. Мы знаем, что вы учились в Москве. Можете рассказать про ваши самые яркие студенческие воспоминания? Про самые яркие воспоминания, наверное, это я учился в спортивном вузе, и у нас было время, мы по зимним видам спорта сдавали зачеты. И я как сейчас помню, я первый раз в жизни вообще приехал на практику по лыжному спорту. Первый раз там вручили лыжи, и мы начали осваивать этот вид спорта. Но наиболее ярким запомнилась сдача зачета. Мы сдавали зачет, по колено снега, огромные лыжи, палки. И было так сказать, на позитивной волне, смеялись с однокурсниками и ловили ха-ха, так сказать, на современном сленге. Сдавали этот зачет. Наверное, это ярчайших воспоминаний. Как вы пришли к индустрии смешанных единоборств? К индустрии, ты имеешь в виду сам Fight Nights? Да. Ваш путь к становлению спортивного директора. В Fight Nights я попал, познакомившись с моим товарищем, это Лаша Чургуля. Мы с ним познакомились на одном спортивном мероприятии. Я тогда очень активно следил за боями, смотрел бои, знал, кто где дерется, кто где выступает. И также следил за Fight Nights в то время. И мы с ним познакомились, он меня пригласил на турнир, очень душевный, приятный парень. Пригласил на турнир, я пришел, увидел эту атмосферу. И как-то наша дружба закрепилась, и затем он пригласил меня в офис, и мы детально обсуждали там мое дальнейшее пребывание в Fight Nights. Отлично. Вы опытный организатор в этой сфере. А вы не думали об организации масштабных турниров в нашей стране, в Туркменистане? Все-таки у нас тоже есть бойцы с бешеным потенциалом. Например, Нурмухамедов Байрам Дурды, бронзовый призер по боксу Азиады. Даулет Аразгулыджев, Теджен Тедженов и многие другие. Хороший вопрос, на самом деле. Если мы говорим про спортивные мероприятия, чтобы провести то или иное спортивное мероприятие, в нашем случае это ММА или бокс, в каком-либо регионе, в какой-либо стране нужны местные герои. Если в стране будет достаточно местных героев, с которыми можно сделать классную историю, провести турнир, и зрители придут, и все поддержат, и все получат от этого удовольствие, так сказать, то, конечно, нужно делать турниры, нужно проводить турниры, нужно создавать героев в первую очередь, потому что если будут герои, соответственно, за ними будет аудитория, публика, то уже грех не делать такие мероприятия. В целом, так. Что касается ребят из Туркменистана, в целом боевые виды спорта очень развиты. У нас есть очень
крепкие парни, я так частенько мне попадают за рилсы в Инстаграме. Они очень круто выступают на любительском уровне. Да, конечно, будем надеяться и ждать на дальнейших турниров в Туркменистане. Конечно. Через что должны пройти наши бойцы, чтобы выступить в мировых аренах по различным единоборствам? Ну, если мы говорим про профессиональный спорт, если мы говорим про ММА, про бокс, про коммерческие виды спорта, да, так сказать, то, конечно, нужно себя пробовать. Ребятам нужно, так сказать, трансформироваться в бойца ММА, получить эти навыки по работе в клетке, по работе в партере, в грэпплинге. Эти навыки все, конечно, нужно осваивать, потому что в ММА очень огромный цикл в целом. Тем же ребятам из самбо или из вольной борьбы намного легче адаптироваться в ММА, нежели, наверное, ребятам из ударных видов. Вот. Поэтому нужно ехать, осваивать навыки или получать эти навыки здесь, если здесь есть такие специалисты, да, вот, и пробовать. Ну и самое важное, вокруг каждого бойца, вокруг каждого спортсмена должна работать команда. Один спортсмен далеко не пойдет. Конечно. Команда должна выстраивать вокруг него движуху, так сказать, договариваться про бои, предлагать этого парня, светить на всех мероприятиях, чтобы о нем узнали как можно больше людей, да, так сказать, и создавать из него героя. Если команда создаст там за определенное время из своего спортсмена героя, то со всех сторон будет заинтересованность в этом герое. И я, как организатор, сегодня, например, обязательно наблюдаю, когда мне предлагают какого-нибудь спортсмена, да, я обязательно смотрю, что есть вокруг него, что он может дать нам, что мы можем дать ему. Поэтому это очень важная часть, и каждому спортсмену нужна очень хорошая команда, которая будет двигать его уже к большим турнирам. И еще вопрос. А мы слышали, что девушки могут намного быстрее и легче добраться до арен UFC. Насколько это правда? Можете прокомментировать? Ну, отчасти это правда, потому что девушек не так много в мире, кто выступает, конечно, намного меньше, чем мужчин. И на своем опыте я тоже могу сказать, что в России на самом деле очень редко проводятся женские бои, потому что спрос на них есть, небольшой, но он есть. Людям всегда интересно, как девушки там могли подраться в октагоне, да, но героев мало. То есть, если девушек больше, то, конечно, конкуренция больше, уже можно там отбирать. А в целом в мире девушек очень мало, и на моем опыте не так сложно попасть в UFC или в Bellator. UFC очень активно делает женские бои. Почти в каждом карде у них есть хоть одна, но женская пара присутствует. Поэтому, если сегодня ты там харизматичная девушка, имеешь хороший спортивный бэкграунд, да, ну, в частности, это ММА, да, если ты что-то умеешь, то нужно пробовать, почему нет. И легче подписаться в UFC. Люди, кто в этой сфере работает, они об этом как бы знают, они это подтвердят. Что самое главное в вашей работе? В моей работе самое главное – это, наверное, реализация и договороспособность, потому что иногда бывают рамки, где-то бюджет, где-то не позволяют расстояние, да, хочешь сделать какой-нибудь бой, или где-то травма, получается этот бой реализовать, да. Очень каждому спортсмену нужен персональный подход. Да? С каждым нужно договориться, с каждым нужно обсудить, подписать контракты, дать по рукам, выкупить билеты, организовать ему там визу, чтобы он спокойно долетел, добрался.
в этом заключается реализация, чтобы боец прилетел и дошел до октагона, да, дошел до октагона и уже подрался. Вот в этом как бы основная часть моей работы. Я ему должен создать все условия для его работы, да, чтобы он приехал, выступил, ни в чем не нуждался. Но это уже забота организации, да, так сказать. А так, если образно говорить, то это договороспособность и реализация. Договориться со спортсменом, с одним, со вторым, и уже потом реализовать этот бой, то, что изначально было задумано и запланировано. Вагиф, а расскажите нам о вашем сотрудничестве с Гала Sports Management. Ну, с Гала Sports мы начали сотрудничать не так давно. Мне позвонил Иламан Назаров, предложил ребят из Туркменистана. Позвонил, говорит, пожалеешь, посмотри этих ребят. Сказал, давай попробуем. Я в своих ребятах уверен, у нас есть очень крепкие парни в стране. Давай попробуем их как бы реализовать в профессиональном виде спорта, да, в ММА, в боксе. Мы договорились о сотрудничестве. Если вы видели, дрался такой парень Изис Пинджиев. Да, конечно. У нас, да. Для начала очень даже неплохо. Мне понравилось, как он выступил. Подошел к бою профессионально, сделал вес, вовремя приехал на взвешивание, сдал медицинские документы, прошел допуск к бою и вышел в целом неплохо, подрался. Это хороший очень проект Гала Спортс. Насколько я знаю, ранее такого проекта не было. И Ламан, по сути, делает историю, если так окунуться немного в боевой спорт в стране, да. Это круто, когда есть команда, которая будет продвигать своих ребят. Насколько я знаю, у него есть ребята, кто выступает по боксу, по кикбоксингу, по ММА. И дай бог, чтобы все задуманное он сделал и реализовал. Вагиф, у нас есть традиционная рубрика. Я назову бойца, а вы опишите его. Вы готовы? Да, конечно, давай попробуем. Давайте попробуем. Давлетжан Яхшимурадов. Давлетжан Туркменский лев. Имам Низамеддинов. Имам Низамеддинов Камикадзе. Изис Пинджиев. Изис Пинджиев Скромный пахарь. Ислам Махачев. Ислам Махачев Чемп номер 1. Хамзат Чимаев. Хамзат Чимаев Торнадо в октагоне. Владимир Минеев. Владимир Минеев Волжанин Десантник. Мухаммед Мокаев. Мухаммед Мокаев. Молодое талантище, наверное, я бы так назвал. Шавкат Рахмонов. Шавкат Рахмонов. Ну, будет странно звучать, но я бы его назвал казахский буйвол. Нурсултан Рузибоев. Нурсултан Рузибоев. Крепкий средневес. Нурулло Алиев. Нурулло Алиев. Любимчик таджикской публики. Вагиф, у нас появился такой спонтанный вопрос. Хазбек и Абдурозик. Так, интересно. Да. Как вы вообще относитесь к этой теме? Что вы думаете, ваше мнение об этом? И если состоится бой Хазбека и Абдурозика, за кого вы будете болеть? Я считаю, что на самом деле не совсем правильно делать бой между ними. Хазбек часто посещает наши турниры. Я его много раз видел. Мне кажется, эти ребята, и Хазбек, и Абдурозик, очень хорошо вписываются вокруг бойцовской движухи, вокруг этой всей тусовки. Вы все знаете, что он часто бывает на турнирах UFC, он уже там свою линию футболок выпускает. Да, нашел свою нишу. Его любят во всем мире, да.
Также и Абдурозик, и я очень часто вижу, посещает боксерские турниры, вечера ММА, поэтому они вот очень классно смотрятся на фоне профессиональных спортсменов. Вот UFC классно очень интегрировали Хасбика. Да. Там люди с ума сходили, покупали их футболки, фотографировались с Хасбиком. Вот в этой плоскости это круто, что их интегрируют в медиа, что они там тусуются с бойцами, тренируются. Вот это я посмотрю, это круто. Но бой этих двух ребят я бы не стал смотреть. Ну, это чуть не по мне, так сказать. Поэтому мое мнение такое. Вагиев, спасибо вам огромное за интервью. От имени нашего канала «Спортпортал» мы желаем вам успехов во всех ваших планах и проектах. Спасибо. Спасибо за приглашение еще раз. Большим делом занимаетесь, освещайте отечественный спорт, боевой спорт, процветание и успехов вашему каналу, чтобы у вас было много контента и как можно больше интересных гостей. Спасибо. Спасибо огромное.